В итоге сейчас мы доиграем, он скажет, я иду, блядь. Пиздец, хотя бы эту мапу выиграть, блядь. Давайте раш подождем. Начало раунда! Подвал, блядь, займите меня. Ну я пушлял. Зарейн будет пикать на коробку. Бэф на тебя с флешками стоит. МЧК. Ред, зарашу. А, заебись. Колонны пошли. Браво победила! Потому что я хочу себя поиграть. Начало раунда! Я фул. Кишка и под кишкой. Кишкой. Колонн идет. Да. Бомба заложена! Битые оба, в фланте оба. Пушит. Спина. С пистолета его. Вышел справа. Справа пушит. Там же. Пушит дальше. Попал, блядь, какой лоу нахуй. Не выстрелил даже. Попал, у меня кровь была, блядь. Ну ты не выстрелил. Команда Браво победила! Начало раунда! Я сразу не Пушит, а? Б в фланче битый. Одно у него на пуле должен быть. С флешками стоит. Спина там должен быть. Респа топает. Где респа один колонны? Кишка никого. Никитос красный. Бомба заложена! Респа отбежал. Подал 2. Оба вы зашли. Один оранжевый, один плент. Команда Браво победила! Начало раунда! Запушила. Чё, да? Пойдем под Б, пойдем под Б. Ушел под кишку один. Давайте, идите. Ставлю. Кишка у вас. Бомба заложена! Минус 50. Респа идет. Я кишку возьму. Он респа. Респа слева возле ящика. Прошел дальше. У тебя, Лёш. Зашел в плент. Вышел он.
Да не видно плента. Дефай сидит. Команда Альфа Пиздец. победила. Я просто не видел, как он прошел, блядь. Начало раунда. Ящики красные. А им демон 1 хп. Два 1 хп. Ушел обратно. Возьми гэшку. Там 2 красных. А слева топать сверху. Справа сверху сидит. Он не в углу, а, блядь, ворота смотрит, короче. Кишка есть? Я не вижу ничего. Он топает же слева. Справа, да? Он сидит также справа. Наверху, но он не в углу. Убили. Команда Браво победила.